Зависимые люди на первых этапах выздоровления сталкиваются с такими состояниями, как абсцинентный и постабсцинентный синдром. Давайте разберемся, что это такое. Абсцинентный синдром или синдром отмены среди зависимых по-простому кумар или ломка. Это комплекс физических и психических симптомов, возникающих при Прекращение употребления психоактивного вещества у человека, который ранее употреблял его длительное время. Про... Появляются тревоги, раздражительность, нарушение сна, потливость, тремор, головны... головная боль и при тяжелых случаях судороги и галлюцинации с психозами. Есть еще такое понятие, как постсабсинентный синдром или постсабсинентный период. Наступает после окончания острого абсинентного состояния. Он характеризуется длительными эмоциональными нарушениями, депрессией, апатией, снижением мотивации, нарушением памяти, концентрации внимания, периодическими вспышками раздражительности или агрессии. В этом периоде высок риск рецидива или по-простому срыва, так как человек может испытывать сильную тягу к веществу из-за измененной работы мозга. Этот период может длиться от нескольких недель до нескольких месяцев, в зависимости от стажа употребления, вида вещества и индивидуальных особенностей организма.